Привет! Ты на канале Автоконовал. И сегодня мы будем менять рулевые тяги на автомобиле Kia Picanto. Для ремонта были прикуплены запасные части, рулевые тяги какой-то фирмы Духат. Не знаю, что за фирма такая. Заказывал через интернет-магазин. Все пришло. Такие они прикольненькие. Смазка оранжевая. С гаечкой. Все как положено. Такие тугие, новые. И рулевые наконечники. Какой-то тюб. Такие они тоже прикольненькие. С гаечкой тоже дали. Шплинтик там есть, пакетики. Такие новые. Не особо тугие. Нормальные. В самый раз. Начинаем разборку со съема колес, естественно. Интересные тут болты стоят колесные на 21. Использую свечной ключ. Не было нормальной головки. Закрученные прямо от души. Так, ну максимально выставили машину повыше, чтобы удобно было лазить, работать. Машинка низкая. Бруски подставили тут и тут. Домкратиком подняли. Проверил шаровые, все вроде нормально. Но вот левая немножко люфтит она, как будто чуть-чуть есть люфт небольшой. Но я сообщу хозяйке, что как бы люфт есть. Будет она менять, не будет. Потому что шаровая тут, блин, от времени коцаны. Тут ее вот варили уже, блин, кто-то. И получается снимать ее, срезать, рычаг менять или что-то с ней делать. Есть такой рычаг в наличии в магазинах или заказывать что с ним. Такая вот сложность. Снимаем рулевые наконечники. Тут они стовотницы старые, даже можно было шприцевать их. И меняем уже сами тяги. Так, ну подразобрал, снял чехол. Так если руками шатаешь, как-то люфта не ощущается в самом яблоке. В этом. А если рулем, то прямо оно слышно, как цокает. Сейчас попробую продемонстрировать. Слышно? Постукивает прям. Где оно стучит? Находит как. Да, рейку в ремонт. И эти хорошие еще. Тугие прям такие, как новые. Наконечники рулевые. Рейка. Пиздец настал рейки. Что ж, друзья, ремонт с рулевыми тягами пока зашел в тупик. При разборке тяг оказалось, что люфтит рейка, разбиты втулки в ней. Даже если рулевые тяги эти поменять, эффекта это не даст. Будет также все стучать, греметь на кочках. Нужно снимать рейку и смотреть, что там изношено. Если получится, то менять комплект. Если нет, то заказывать рейку. Ну или БУ, или новую уже. Смотреть по факту, по цене, как оно будет получаться. Чтобы менять рейку, машину нужно ставить конкретно. Это домкратить двигатель нужно, опускать подрамник, снимать. В общем, целый процесс. Сообщу хозяйке, что нужно делать, пускай она решает. Есть ли у нее сейчас возможность вкладывать или нету. Так что вот так. Алло, да. Привет, там нужно снимать подрамник и делать рулевую рейку. Хорошо,
Да, все получится. Все, согласовали, снимаем подрамник, делаем рулевую рейку. Попробуем открутить подрамник. Головочку прикупил на 19 такую для пистолета, крепкую. Пробовал ключом откручивать болт, ну нифига он не идет. Сейчас попробуем этим сорвать инструментиком. Бля, закручено капитально. Такое подозрение, что он ни разу не откручивался. Так, неправильно сначала выставил, поддомкратил. Сделал подставки под сам подрамник, под заднюю его часть. Вот они у нас. Теперь надо мне переставить, сделать подставочки под сами лонжерончики. Потому что подрамник опускать надо, и вот эти доски мне будут мешать. Сейчас убираю эту подставку. Вот я уже вторую приготовил там за ней. На нее доски сделаю, подложу и освобожу подрамник. Передние болты я открутил уже, подрамничка, остались задние. И уже можно опускать. Тут интересная особенность у этого автомобиля. Подрамник как бы служит он для работы подвески. Ну, на нем крепится подвеска, получается. Рычаги сами и задняя третья опора двигателя. Вот я уже открутил. То есть мотор сам висит у нас на лонжеронах вместе с коробкой. Вот он качается. Офигенно сделано. То есть для съема подрамника не нужно вывешивать мотор. Он держится на подушках на своих, которые стоят на лонжерончиках. Так, ну переставили опоры. Теперь стоит вот на швеллере на этом. Можно откручивать болты подрамника. Вот они наши болтики. Сейчас мы их посрываем, открутим, и подрамник можно уже уронить вниз. Закручен, наверное, капитально все-таки. Да не, пошли метровым-то воротком. Чё ж не пойдут-то? Замок этот снимем. Блин, сейчас в масле весь буду. Буду сейчас весь в масле я. Пальчиком заткнем чуть-чуть. Масло заменим. Уже такое на вид оно старенькое. Открутим нашу трубочку. Короче, открутил верхний штуцер, чтобы можно было подлезть к нижнему. Нежелательно бы, конечно, потому что всякие резиночки, соединения текло, лезть туда. Ну, я думаю, аккуратно. Ничего не будет. Такая вот она штучка. Резиночку не теряем. Угу. Пошла. Все, сейчас доски убираем и снимаем подрамник. Вытаскиваем его.
Готово. Вытащили подрамник. Все, снимаем рейку, дефектуем. Но этот ремонт, наверное, одной серии не получится, потому что работы много, а выходные одни только. И будут следующие только через неделю. Сейчас задача разобрать рейку, понять, что там неисправно, ну и заказать ремкомплект для нее, втулки, что там еще, починить рейку. Из-за рейки все дело стоит. Рейку починим, и уже можно вкидывать подрамник, там втулки стабилизатора опять же заказать, шаровую одну заказать. Вот. И дальше все это дело собираться будет поэтапно. Ударился головой, вон, шишка такая вскочила. О, здоровенная. Ну что им танкиста одевать, чтобы не биться. Люди будут смотреть, блин, скажут, подрался. Шишка такая хорошая. Ну ладно, ничего, пройдет. Шрамы украшают мужчину. Блин. Так что, друзья, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Всем пока.